Якщо йти від того, що треба слухати себе, щоб це було корисно саме для мене, як грамотно підібрати якусь практику тілесну, щоб вона зцілювала не тільки фізичне тіло, а ніби, можливо, якісь проблемні моменти у психологічному здоров'ю? Це теж такий вопрос, відносячийся до нашій культурі. что очень часто люди думают о том, что чем сложнее практика, чем больше нагрузка, тем больше эффекта, тем больше пользы для здоровья, для мы, для тела и для всех остальных функций организма. Но, к сожалению, это не так. И очень часто практика, которая делается как-то очень мягко, но у нее есть внутренняя концентрация, человек направляет энергию в глубину себя, и здесь изменения происходят гораздо быстрее. Есть способность оздоравливаться, есть в этом такой потенциал устанавливать лучший контакт со своим телом. А установление контакта со своим телом ⁇ это умение лучше чувствовать свои потребности. Ведь 90% наших проблем в жизни... От того, что э, наше воспитание, наша жизнь сложилась так, что у нас отрезана способность чувствовать истинные потребности своего тела. И часто человек просто в отчаянии от того, что он не знает, чего он хочет, как ему правильно поступить. Когда же простраивается этот волшебный мостик к своему телу, когда человек научается слушать свое тело, доверять ему. Здесь происходят очень важные вещи. Развивается интуиция и способность слышать, знать, понимать, чувствовать, что правильно сделать здесь и сейчас, что правильно именно для меня. Здесь идет посыл изнутри, а не извне. Это самый правильный законный способ, природный способ, благодаря которому человек может сохранять свое здоровье. Давайте скажем нашим глядачам, которые вообще существуют телесные практики, потому что у нас есть какая-то хитрая думка, что это массаж и все, возможно, йога. Какой должен быть телесный терапевт, что это значит, что это вообще за понятие? Для того, чтобы простроить контакт со своим телом, существует один из таких методов, как метод телесной терапии. У некоторых на слуху, что это массаж, и часто массажисты позиционируют себя как телесные терапевты. Но телесная терапия это не массаж, хотя там есть некоторые массажные техники. Это действительно очень интересный способ, это очень полезный способ для того, чтобы развиваться как личность. И самое главное, что телесная терапия, она настолько эффективна, она эффективна только потому, что работает напрямую с бессознательным. И благодаря именно телесным практикам можно получить прямой доступ к нашим бессознательным процессам. К сожалению, этого нельзя сделать просто говорением. А наше тело... Это вот такой кладезь всей нашей жизни, всего нашего опыта. Телесный терапевт — это специалист, имеющий, имеющий в первую очередь психологическое высшее образование и имеющий специальное образование как телесный терапевт с сертификатом, в котором указано количество часов в его практике, количество часов супервизии. Это проверка того, как он работает терапевтом. Безусловно, этот терапевт должен быть членом какого-то терапевтического сообщества, которое дает ему часы супервизии. То есть если вы приходите к телесному терапевту, позаботьтесь о своей безопасности, проверьте, действительно ли вы попали к квалифицированному специалисту или нет. Спросите у него, где он обучался, чему он обучался. Проверьте, насколько он компетентен. Мені здається, що тілесні практики вони корисні саме тим, хто можливо вагається, чи потрібно йти до психотерапевта чи до психоаналітика, тому що там потрібно розкривати душу. Нас так вважають. А тілесні практики вони без можливо озвучування якихось болючих моментів вже дають терапевтичний ефект. Я так розумію, тілесна терапія ловіть різними методами. Можна просто говорити о тілі, і здесь уже проїзд процеси. Можна не говорити о тілі, можна говорити такі обші. И терапевт, телесный терапевт уже понимает, о чем идет речь и знает, с чем работать. Например, если человек приходит с каким-то болевым симптомом и говорит, где это, в ноге, в руке, телесный терапевт, зная, за что отвечают эти мышцы, знает, как с этой мышцей взаимодействовать, что нужно сделать для того, чтобы исправить это состояние, для того, чтобы облегчить то, что есть у клиента, для того, чтобы помочь ему. Потому что очень часто люди все понимают, знают, мудрые, а сделать не могут. А сделать не могут по той причине, что есть в теле определенный опыт. И вот для того, чтобы избавиться от этого негативного опыта в теле, и помогает телесная терапия. Потому что я сталкиваюсь все больше и больше, что уровень э, людей сейчас поднимается все выше и выше. Люди очень много знают, приходят очень мудрые клиенты, но они действительно не могут что-то решить в своей жизни, потому что есть заложенный опыт в теле. И когда это расчищается, то у человека серьезно повышается уровень жизни, качество жизни. И давайте домой, здесь резюме конкретно для Ольги, для нашего героини. Немножко уменьшить, уменьшить все нагрузки физические, может быть, подумать о том, как она может не очень сильно вкладываться энергетически в работу, потому что для того, чтобы развить свою женскую природу, нужно больше пространства, больше времени, иметь возможность принять ванну, расслабиться, для того, чтобы усилить свою женскую энергию. В приємній обстановці. Какі-то очень прості, незатейливі віші, але настолько ефективні, а них нужно просто вспоминать І просто це делать. Постійно відчуваю напругу у м'язах плечового поясу. Буквально не можу розслабитися. Що це може означати? Ірина, 36 років Харків. Плечевой пояс, безусловно, это та часть, которая часто беспокоит многих людей. Это беспокоит тех, кто взваливает на себя много ответственности, не только физической, но и эмоциональной, психологической. То есть это та часть, которую, да, или можно поправить массажем, можно немножко вот как-то ее укрепить. Но если напрягается мышца вверх спины, то есть мышцы вверх спины, это говорит о том, что какие-то другие мышцы, они не включены для того, чтобы брать эту нагрузку на другую часть тела, чтобы распределять ее гармонично, и тогда верх спины не будет напрягаться. И для того, чтобы избавиться от такой проблемы, вот боли вверху спины, нужно поработать с теми мышцами, которые не включены. То есть это терапевтическая работа, то есть это работа в телесной терапии, это способность перераспределения нагрузки на все тело, включить те части тела, те мышцы, которые за это отвечают и которые могут помочь этот груз на верхней части спины, переместить, распределить. Ну и безусловно, можно подумать о том, а что я такое гружу на свои плечи. Может быть, надо делегировать ответственность кому-то, может, нужно расслабиться. Можеть нужно дати своєму тілу способность ну вот, где-то отримати більше удовольствия. І, взагалі, є очень хороший рецепт. Це древній рецепт рімлян. Они кожну неделю ходили в баню. Моєму сину 8 років. Він відмінно навчається, відповідальний, обов'язковий, дуже обдарований, займається малюванням, співами, ходить до гуртків. Третій рік не можу навчити його кататися на ковзанах. Він боїться, що робити. Ребенок действительно талантливый. И мама, похоже, очень упорная, и у нее очень много надежд в отношении своего ребенка, что она его загрузила так, что я не знаю, где здесь место общению с ребенком, где здесь место для того, чтобы мама могла поговорить со своим сыном, где здесь место личному времени для ребенка. И я думаю, что не нужно так сильно загружать детей. И нужно понимать, что безусловно кружки нужны для развития ребенка вот, оптимального нужно что-то гуманитарное и физическое. Для девочки, допустим, хорошо языки и танцы. Для мальчика можно тоже что-то придумать, там математический кружок и тайквандо или что-то другое. Достаточно этого. Не нужно, чтобы ребенок умел все. Самое главное для того, чтобы ребенку было комфортно, это поддержка дома. И то, что нет возможности научить ребенка кататься на коньках, это всего-навсего проблема, что родители не, смог, не могут должным образом ребенка поддержать. Они только требуют, требуют учись. То есть здесь только социальный аспект. Социальный аспект, безусловно, хорош. То есть ребенка нужно научить для того, чтобы он мог продвигаться по жизни. Но поддержка в семье ⁇ это самое главное. И вот когда мама этого восьмилетнего сына поймет, что, наверное, надо сократить количество кружков, наверное, нужно больше времени с ним провести, наверное, лучше иногда его обнять, поговорить, чтобы сын почувствовал, что его и мама, и папа просто любят за то, что он есть. И тогда научить его кататься на коньках станет намного легче. Займаюсь фитнесом, плаванием, пилатесом и не могу схуднуты. Чему? Без подписи. Причина лишнего веса, она не всегда обусловлена а, диетой и не всегда обусловлена физической нагрузкой. Причина лишнего веса, она часто гораздо глубже. И самые базовые основы лежат в том, что человек очень сильно перегружен, очень напряженный ритм жизни, и для того, чтобы телу чувствовать себя как-то безопасно, ему нужно приобретать лишний вес. Так вот, для того, чтобы похудеть безусловно, важны диеты, хотя этим не нужно злоупотреблять все хорошо в меру. Просто не переедать, не нужно употреблять много углеводов, сладостей. Я думаю, что все знают рекомендации диетологов по поводу похудения. Здесь не нужно очень много уделять внимание физической нагрузке, а здесь нужно позаботиться о своем внутреннем спокойствии. И в моей практике есть опыт, когда женщины бросали сильную физическую нагрузку, они начинали ходить на йогу, их нервная система успокаивалась, восстанавливалась, и они худели. И у меня есть такой опыт, когда я много работаю, я поправляюсь, а если я могу расслабиться дома, я худею. З собою це запорука гармонії зі світом. Давайте слухати себе, жити в гармонії з собою. І тоді цілий світ піде нам назустріч. А ми чекаємо на ваші історії та питання з умилом, що ви бачите зараз на екрані. Життя ще простіше випрощаємося.